Кстати, книга. Книга «Дальневосточный лесной кот». Ее я почитала, прежде чем завести на Фаню. Она вот такая довольно большая, сложная. Это монография, научный труд. Здесь, конечно, изображен далеко не дальневосточный. Вот он дальневосточный. А там как будто бы варежка. Вот варежка, вот дальневосточная, вот обложка. Есть еще выпуск какой-то, кажется, дальневосточный выпуск, но он был очень ограниченный, там были цветные картинки. Ну, содержание то же самое, конечно. Об ареале, о проблемах, там, о сравнительная характеристика, опять же, бенгальской, ну, вот азиатской леопардовой кошки и ДЛК, вот дальневосточного. То есть тут и по краниологии, и по скелету, по зубной системе, в общем, по питанию. Книга сложная, книга классная, но вот она, конечно, очень много мне подсказала и по содержанию, и по характеру, и по, ну, в общем-то, по тому, что мне ожидать. Потому что, конечно, да, я очень много разговаривала с заводчиками, и, ну, в принципе, информации мало, на самом деле, по этим животным, крайне мало. Вид не экспозиционный, в зоопарках их нет, потому что они, ну, скучные. Просто скучный, красивый кот, да. Ну, в общем-то, на любителя. Он небольшой, он не рыжий, он не лохматый, у него нет гривы, нет пятнышек таких прям ярких, да, как у леопардов. Это даже не манол. Манол тоже может спокойно ныкаться где-то у себя по норкам, но тем не менее каждый зоопарк будет за него биться, потому что он краснокнижный, он исчезает. А дальневосточных лесных котов исключили из Красной книги Российской Федерации еще в 2015 году, как вид с непонятной численностью. В общем, посчитали, что возиться с этим не надо, оставили его только в краевой Красной книге. Ну, в общем, очень условно, как это обычно бывает. Эти коты по-прежнему погибают от рук фермеров, ну, потому что таскают птицу, кролей. В общем, как были вредителями, такие и остались. Ну, а в советские времена и вовсе за шкуру приплачивали. Они же и начали исчезать, потому что именно в советские времена они были признаны официально вредителями сельского хозяйства и были призваны к их уничтожению. Люди и рады были, конечно. А потом уже в дальнейшем вместе с исчезанием, в общем-то, их естественного ареала тайгу вырубают, тайга исчезает, тайга умирает. Все это знают. Про лесные пожары просто уже не говорю, насколько это экономически невыгодно. Ну и вот с такими мелкими животными тоже возиться экономически невыгодно. Пока все занимаются крупными, ирбисами, тиграми, дальневосточными леопардами, это все важно, это все нужно. Но пока все возятся с ними, забывают про маленьких. А они есть. И им тоже нужна помощь. В туалет пошел. Приучался к лотку тоже, кстати сказать, непросто. Где-то до полугода у меня были с ним сложности, он постоянно гадил то в миску с водой, но это свойственно всем хищникам. И тигры, и львы, там они прекрасно садятся в свои бассейны и делают свои дела. Это для них прелесть. Ну и для него тоже прелесть, но тем не менее сейчас он в воду уже не сыт, не срет. И в миске с едой тоже. Было дело, но сейчас уже лоток, строго лоток. Приучаемый, приручаемый. Очень много информации о том, что эти животные непреклонны и никогда не будут жить с человеком, человека всегда будут ненавидеть, при первой же попытке убегут в лес. Ну нет. Мой вот Нафаня домашний уже не знаю в каком поколении. Во втором точно, и не дикий уже в неизвестно каком поколении. Поэтому его можно назвать диким, точно так же, как и вот чернушку нашу маленькую, Кики. Она уличная, целых 3 недели своей жизни провела на улице, а Нафаня и вовсе
Не жил на улице ни дня. И улицы боится, и не нужна она ему. И с животными он уживается прекрасно. Вот мы живем сколько? Вчетвером. Четверо их. Кики я не считаю. Вот с ними он прекрасно ужился. Он даже с собакой дружил. Просто мне сложно было с собакой, поэтому собака переехала. Поэтому у меня, вот лично у меня с ним сложностей нет абсолютно никаких. По степени разрушительности, ну, не более разрушительной, чем Мейн-кун. Вот на Фане, например, точат коготки, да, тебя хвалю. Коготки только об когтеточку. Вот она там у нас стоит. В то время как Каша, он что делает? Невозможно, ничего не могу сделать уже. Какие только когтеточки я ему не покупала, как не отвлекала, ну вот так получается. От Варежки тоже разрушений никаких нет. Сильва подрала угол. Она подрала его, когда он был еще в обоях. Потом я сделала вот эти пластиковые, гладкие, неприятные для коготков квадратики, и она их тоже все равно разодрала. От Нафани в этом плане повреждений нет. Единственное только, вот что могу сказать, он постоянно прыгает на телевизор. Он опять немножко перекосился, хотя вот если посмотреть, видите, что здесь? Кнопки. Острые кнопки. Приклеенные вот по всему периметру на двусторонний скотч. Чтобы вонючим лапкам было бубосей, чтобы он не прыгал, потому что здесь уже все расшаталось. Если он будет прыгать, телек грохнется. Второй разбитый телек я уже не переживу. Один телевизор мне разбил Каша, еще будучи котенком 4-месячным. Ну, сейчас вот эти кнопочки остренькие, в общем-то, его остановили. Он раз прыгнул, не понравилось, другой раз, и все, прекратил свои попытки. Ну, такой дальневосточный лесной кот, который прекрасно может жить дома с человеком. На самом деле у меня большая надежда на то, что этот вид удастся закрепить в культуре среди любителей, среди энтузиастов, не просто среди хотельщиков, потому что это леопардовый кот. И требования у него, как у леопарда, только на минималках. Точно так же ему нужно мясо, точно так же ему нужно разнообразное питание, точно так же очень внимательно, очень сложно, но не то, что сложно. Ну, нужно заморочиться, чтобы выкормить правильно котенка. Ведь смотрите, у него ни намека на рахит, ни намека на стеклянные кости. Потому что кормила я его очень ответственно. Я и продолжаю кормить его ответственно, но в особенности, когда он был котеночком. Для меня это было очень важно, и когда я слышу все эти истории про рахит, про загубленных котят, меня бомбит. Бомбит до такой степени, что, ну, тоже очень хочется каких-то законов, но я понимаю, что у домашних котят то же самое. Ведь Сильвия ко мне попала тоже с рахитом. Она от разведенцев ко мне попала, и у нее был рахит уже прям такой приличный. Она начинала уже хромать, уже тазом вилять, ну вот вылечила ее. Сейчас с ней все хорошо, она взрослая, красивая 3-летняя кошка. Вот. И для меня было всегда очень важно, чтобы зверь был здоров. Вот, к примеру, одного из котят его помета зарахитили благополучно. Котенок, скорее всего, погиб, там связи с хозяевами толком не было. Люди сами знали, что делают. Ну, в общем, пропал котенок. А 3 других, вот и Нафаня в том числе, живы, здоровы, правильно выращены, любимы. И вполне себе счастливы на самом деле. Поэтому кто говорит, что дикий зверь должен жить на воле, бегать по лесам, добывать себе пищу, ну вы не правы, потому что люди тоже родом, извините, из природы. Но кто из вас готов вернуться в пещеру и добывать, ну, допустим, не мамонта, ну, тоже корову?
Мы все привыкли к готовому. Мы все привыкли к комфорту, к своевременной медицинской помощи, к безопасности, к привычным маршрутам, к уюту, теплу. Животное привыкает точно так же к этому. Поэтому нет, такие животные не должны жить в дикой природе. Если они родились там и выросли, да, их вылавливать не нужно. Где кот? Что на меня смотрит? А если это домашние баловни, которые родились в домах человеческих, выкормлены людьми, то гнать их обратно в лес, которого нет, по факту, тоже неверно. Тайга исчезает. И животные тайги исчезают, не только кошки, все исчезают в равной степени. Потому что меня, вот конкретно меня, беспокоит вот конкретно этот подвид. Замечательный, красивый, интересный. Такой редкий, незаслуженно забытый. Ближайшая лесополоса – это не лес. И даже вторичник – это уже не тот лес. Там уже нарушены все экосистемы, все цепочки. Восстановить разрушенное практически невозможно. Единственное, что можно, это что-то сохранить. И мне бы очень хотелось, чтобы эти чудесные звери остались. Чтобы они не вымерли и не стали историей. Потому что они очень-очень красивые. Нафаня. Мой маленький любимый Нафаня. Ой, разыгрался кот. Ой, разыгрался. Кики отправили обратно к себе на балкон. А Котя разыгрался, разбаловался. С ним и играть надо. И с ним надо играть очень активно. Он очень любит догонялки. Устал, не устал. С ним надо побегать. Он будет прятаться, убегать. Его надо искать и гоняться за ним. В сеточки в его покатать. Тоже где-то на канале было видео, как его надо катать в сетке. Потому что если его не выбегать, он найдет себе развлечения сам. И мне они, скорее всего, не понравятся. О, бросили кусочек мяса. Прекрасно. Да, прекрасно. Хищники не оставляют следов. Закопать нечем. Так бы не оставил. Ай, кот. Ай, какой кот. Разбегался. Ну, где ты? Где ты? Где ты, кот? Поймал. Поймал, поймал, поймал. Но не удержал. Все, кот, отдыхай, уже жарко тебе. Уже все, уже ты устал. Ну, хочешь черепай, хочешь нет. Давай, бегать уже не надо. А он считает, что надо. Схватил и унес. Твоя.
Ай, баловень мамин. Иногда кажется, что он только и делает, что шипит. Но шипит он на самом деле на разный манер и по разному поводу. Иногда бывает даже шипит своим каким-то мыслям. Сидит, сидит, шипит, потом вдруг раз так шикнет, типа бесит все и пойдет куда-нибудь. Иногда бывает вот так шикает, если добыть не может добычу свою. Или кто-то раздражает, лезет тоже. Или Сильван расстроит в очередной раз. Разные звуки он издает. По незнанию можно принять их за агрессию. На самом деле это не так. Хороший баловный котя. Все, чтоб не украла, да, схватил? Собиралась украсть, да. Ты уже все знаешь. Ты знаешь. Купила эту игрушечку Кики, как-то она ей не очень нравится. А на Фане ценит игрушки. На Фане очень любит игрушки. Самый благодарный кушатель игрушек. Устал. Все, точно устал. Точно.